Стрин называется «Экая жалость». Я тебя за собой поманил, а когда мы остались в гостиной, на холодный паркет повалил и услышал твой смех беспричинный, извиваясь, как будто змея. Ты в персидскую шаль замоталась и отпрянула, я не твоя. И подумал я, экая жалость, но в глазах прочитал я упрек. Зазвенели браслеты и кольца, все одежды с тебя совлек. С неподвижным лицом комсомольца я задул на камине свечу. Ты в комок ожидания сжалась и воскликнула: «Я не хочу!» И подумал я, экая жалость, достала я тяжелую плеть, и вбивал я с улыбкой любезной: «В эту ночь ты должна умереть!» Так посмейся, мой ангел прелестный, ты ногой сломей сродни. Со слезами бросалась на стены и услышал: «Распни же, распни эту плоть, забылые измены!» Я словами тебя распинал, даже слуги на крики сбежались. А когда я тебе все сказал, наши губы во тьме повстречались. Ты со мной устремилась в полет, высоко задирая колени. Так мы встретили поздний восход на греховной житейской арене. Так неслись мы с всех брусах пируэти изысканные позы, и, любуясь собой в зеркалах, навевала ты сладкие грезы. Был мне голос и нежен и глух, я тебя не расслышал, и все же до свидания, любезный мой друг. Как угодно простимся, о Боже, я тебя до ворот проводил. А когда ты со мной расставалась, все твердила: ведь ты не любил, и добавила: экая жалость. Thank you.